развития они сами говорят, что у нас находимся на зале войны. Почему? Потому что близится, ну, возрастная смена элит республики среднего. готовится выбор. На эти выборы готовятся сепаратисты, те же самые, и исламисты, часть которых уходит из Афганистана. И видя все это, Китай пытается своими экономическими методами, ну, скажем так, успокоить, стабилизировать ситуацию и войти туда. И России и нечего противопоставить, как кроме военного присутствия. Иначе на Средней Азии просто повторяется. Ей войска нужны там. Если они привязаны увязаны Украине, Средней Азии будет для него потеряна. Поэтому единственное направление, которое ну, мы так предполагали, большинство экспертов, что единственное направление, на котором на мы ну, возможен удар, это было и южно южное южно направление, южное, а юго-восточное вот направление. Таганрога, Мариуполь, Мариуполь, Одесса, и дальше это не То есть отрезание Крыма, вообще отрезание издание, скажем так, Украина, Черного моря. Mm -hmm. Вот это было, было единственная возможность, и кто только при условии молниеносного ну, удара. А молниеносного ну, удара, не удар, а, ну, понимаете, можно, конечно, танками пройти там, да, за трое или за неделю по Пронестрове, но эту территорию необходимо держать. А мало просто пройти. То есть нужны там войска. Если они там увязаны, то в России не так много, значит, такой готовых готовых вооруженных сил. Вот те, что вот, э, толкались в Украину э, с Украиной, это в принципе все. Это был первый, второй эшелон. Пер первого научились...